Бандит, она меня обижает. Ну, понимаешь. Она же кошка. Да, она кошка, но я же тоже кошка. Так, начнем с мамы моей начнем. Да, Томас. Давай. Чуть мало, я досыплю сейчас. Досыпляй. Не досыпляй, досыпай. Не досыпай, досыпляй. Сейчас. Давай. Вот теперь нам на двоих хватит. Дочка, не мучай меня. Я тебя не мучаю, мама. Мучаешь. Так, это вам, да? Да, нам сюда, пожалуйста. Ой, на лапку. Ну, Марфуша, в следующий раз будешь лазить в другом месте. Идем сюда. Мявка. Мявка. Мявка.